Духовка обычно устанавливается на уровне столешницы, чтобы обеспечить легкий доступ к блюдам и избежать ожогов. Микроволновку можно разместить ниже уровня глаз, чтобы было удобно загружать и выгружать продукты. Обязательно оставляйте достаточные отступы вокруг духовки и микроволновки для вентиляции. Это поможет предотвратить перегрев и обеспечить нормальную работу приборов. Убедитесь, что электрические розетки находятся в доступном месте и соответствуют требованиям по мощности для каждого прибора. Это важно для безопасности и предотвращения перегрузок. Следуя этим рекомендациям, вы сможете создать функциональное и безопасное пространство на кухне, где духовка и микроволновка будут удобно расположены и легко доступны.